В эту ночь земля была в волнении. Блеск большой диковинной звезды ослепил вдруг горы и селения, города, пустыни и сады. А в пустыне наблюдали львицы, как дарами дивными полны двигались бесшумно колесницы, важно шли верблюды и слоны. И в челе большого каравана, устремивши взоры в небосклон, 3 царя в затейливых тюрбанах ехали к кому-то на поклон.